Добрый день, уважаемые автолюбители, с вами Пластик Авто. Если вы владелец автомобиля Nissan Murano в кузове Z50 и у вас перестало регулироваться водительское сиденье, то сегодня мы вам расскажем, как бюджетно и просто решить вашу проблему. На новом автомобиле передние сиденья плавно передвигаются вперед и назад, но со временем шестерня привода сидений изнашивается и сиденье начинает заедать в одном из положений, что доставляет огромный дискомфорт водителю и пассажирам. Сегодня мы установим ремкомплект электропривода сидений на Nissan Murano в Z50 кузове. В состав ремкомплекта входит две шестерни электропривода сидений, инструкция по установке и универсальная смазка силикот. Вроде все сказал, по-моему. Также напоминаю вам, что данные шестерни изготавливаются методом литья, а не методом 3D-печати, поэтому служить они будут гораздо дольше. А перед тем, как мы начнем, не забудьте поставить лайк этому видео и подписаться на наш канал. Для установки ремкомплекта шестеренок нам понадобится отвертка с крестовым шлицем и трещотка с головкой на 10 мм. Итак, уважаемые автолюбители, прошу сразу заметить, что сиденье с автомобиля мы сняли только для наглядности. Для замены самих шестерен снятие сиденья не потребуется. Для того, чтобы извлечь первую шестеренку, нам нужно отодвинуть защитный кожух и открутить 3 винта. После того, как мы открутили винты, мы снимаем защитную крепежную пластинку с винтами и снимаем пластиковый корпус шестерни. Здесь мы видим гаечку на 10 мм и непосредственно нашу шестерню. Теперь ту же самую операцию проделываем со второй стороны. Для того, чтобы снять старые шестерни, нам нужно открутить две крепящие гайки. Также прошу заметить, если вы меняете шестерни привода, не снимая самого сиденья, то гайки нужно выкручивать по очередности. Допустим, 2 оборота на правой салазке, потом выкручиваем 2 оборота на левой салазке, иначе у вас переклинит сиденье. В нашем случае сиденье снято, поэтому мы без каких-либо проблем можем выворачивать их по отдельности. После того, как мы выкрутили салазки в крайнее положение, после этого мы можем открутить уже сами гайки. Снимаем гаечку и снимаем нашу шестеренку. Здесь также аккуратно снимаем гайку, шайбу и нашу старую шестеренку. После того, как мы демонтировали старые шестерни, нам необходимо очистить весь механизм от старой смазки и от грязи. И очищаем посадочные места шестеренки. После того, как мы очистили все механизмы, перед обратной сборкой нам необходимо нанести универсальную смазку силикот, которая идет у нас в комплекте с шестернями. Смазываем посадочные места. И смазываем сам червячный вал. Перед тем, как установить наши шестерни, не забудьте поставить фиксирующие кольца. Устанавливаем новые шестерни в их посадочные места. Одеваем шайбы и гайки. А теперь закручиваем гайки до упора. Для того, чтобы затянуть гайки, нам также необходимо поочередно закручивать салазки. Максимум по 2 оборота на одну салазку. Иначе у вас может слезать новую шестерню,
и придется покупать еще одну новую. Маркетинговый ход, да? Также прошу заметить, если кто-то все-таки снял сиденье полностью, поочередно закручивать шестеренки не обязательно. Это только для тех, кто меняет именно в автомобиле. Сейчас покажу небольшой пример для тех, кто меняет шестерни без снятия сиденья с автомобиля. Надеваем трещотку на гайку, делаем 2 полных оборота, затем перемещаемся на другую салазку, делаем 2 оборота и так по очередности, пока не закрутится каждая из гаек. Также закручиваем гайки до того момента, пока сиденье не встанет в крайнее заднее положение. После того, как мы закрутили гайки, нам необходимо одеть защитные корпуса, в которых находится сам червячный вал. И также одеваем корпус со второй стороны. После того, как мы установили корпуса с червячной передачей, нам необходимо одеть фиксирующие пластинки. Одеваем на одну сторону и одеваем на вторую сторону. Каждую пластинку прикручиваем 3 винтами. После того, как все фиксирующие пластины закручены, мы можем установить данное сиденье на автомобиль и проверить работоспособность. Теперь мы можем проверить работоспособность наших шестеренок. Включаем зажигание. Сиденье у нас подъезжает по памяти в свое положение, в котором мы его настроили. Для тех владельцев, кто снимал сиденье с автомобиля полностью и снимал клемму аккумулятора, в мануале на автомобиль имеется подробная инструкция, как настроить память сиденья заново. Таким образом, мы восстановили функцию регулировки сидений на автомобиле Nissan Murano. Ссылка на данный ремкомплект находится в описании под видео. Напишите в комментарии, была ли у вас такая проблема и как вы ее решали. А мы с вами прощаемся. Не забудьте поставить лайк этому видео, подписаться на наш канал. До новых встреч!